Тихо. Посмотрите на этого человека. Его зовут Михаил. Ему 30 лет. Он считает, что он живет обычной жизнью, как и миллионы других людей. Тихо ты, а? Сколько можно-то? Доело же. Он работает, в выходные вот так вот отдыхает. Ему кажется, что жизнь только начинается, что жизнь идет в правильном русле, что он видит жизнь в правильном цвете. Если вы у него спросите, в чем смысл твоей жизни, то он вам ответит. Я работаю, зарабатываю деньги, жене иногда отдаю. Я живу полной жизнью. Но еще и детей надо нарожать. Михаил обычный человек. У Михаила есть хобби. У Михаила есть жена. Он, как он думает, любит свою жену, заботится о ней. Че, пришла? Сейчас я, подожди, водка не надо. Водочка, водочка. Что, принесла водки? Да, я принесла водки. Что, где? Я тебе сказал купить 0,7, а не 0,5. Нет, это сколько можно говорить? Иди за второй давай. 0,7 купи. Понятно? Я жена, женщина не понимает, не соображает. Я ей говорю одно, а другое. Ты знаешь, что скажу? Хорошие мужики на дороге не валяются, они валяются на диване. Вообще. Каждая женщина должна уметь. Что-то как я сегодня работать буду, я не представляю. Надо бодриться. Бодриться надо. Михаил работает начальником отдела в одной из дизайнерских фирм. Каждый день он ходит на работу, чтобы заработать денег. Со своими подчиненными
Михаил ведет себя очень напряженно. Михаил Иванович, у меня проблема. Заболели дети, и нужно уйти на 2 часа пораньше в больницу. Да меня не волнуют твои дети, ты уже сколько раз спрашиваешься. Ты надоела мне уже! Убирайся вон отсюда! Работать-то кто будет? Ну ладно, иди. Спасибо, до свидания. Вообще работать не хотят. Кто учится на свою зарплату, конечно, ага. Здравствуйте, Михаил Иванович. Я слушаю. Скажите, пожалуйста, почему мне в этом месяце такая маленькая зарплата? Нам всю жалкую мелочь, больше сюда не приходи. Ты мне своими детьми вот тут вот сиди. Надоели. The more of you that I inspect, the more of me I see reflect. The more I try to read your lips, the more the mask you wear rips. When I seek out your voice, my ears are overcome with noise. You show and tell the greatest ease, everything impossible. А, это ты. Еще один пришел. И все правильно делаешь. Так и продолжай. Что ты? Нормально все? Я думаю, что я все правильно делаю. Я не понимаю, что я нормально себя веду. Очень даже нормально. Тебе надо что-то делать со своей жизнью. Ты можешь попасть в пропасть. Одумайся. Иногда к Михаилу приходят друзья. На этот раз пришел его друг Володя. О, здорово. Привет, Михаил. Здорово. Ну заходи. Правда, я сегодня гостей не ждал. Ну давай, Иванович, проходи. Че, как дела? Нормально. Михаил, я тебя уже в 100-й раз приглашаю в церковь. Давай уже сходи туда наконец. Да, прочитай Библию. Че я ее? Вон она у меня лежит, пылится. Че ты мне расскажешь-то? Че? Ну давай, я тебе прочитаю. Ну давай. Кое-что из Нового Завета. Все калориями, чтобы хватило сил до обеда. Я поднимаю руки к небу и обращаюсь к тому, в кого верю. Ты тоже веришь газетам, телевизору, народным приметам. Я верю Библии, Ветхому и Новому Заветам. Но об этом почему-то ты не любишь говорить. Ты боишься умереть, но еще больше боишься правильно жить. С друзьями ты один, а со мной совершенно другой. Володя верующий в Бога человек, всегда говорит о Боге Михаилу. Володя редко приходит к Михаилу и в основном рассказывает ему о духовном. Михаил всегда пытался его выслушать, но не в этот раз. Ну чё, ну расскажи мне вот про свободу. Где эта свобода? Где? Михаил, а ты слышал о свободе во Христе? Ты мне уже пропытал, сколько можно-то? Знаешь, где свобода? Я тебе сейчас покажу. Я тебе скажу, вот реальная свобода, вот. Я ее выпиваю, мне знаешь, как хорошо становится. А это просто книга, и все. И ты тут пришел, мне лапшу вешаешь. Я тебе хочу еще одно место прочитать. Не смотри на вино, как оно краснеет, как оно искрится в чаше, как оно ухаживается ровно. Впоследствии, как змей, оно укусит и ужалит, как аспид. Так что я нормально мне понял? Не и так хорошо, мне и так хорошо, понял? У меня все хорошо.
У меня все хорошо. Давай-ка я тебя сейчас проверю. Ну, видишь, сейчас ты мне будешь щеку поставлять, левую там или правую, понял? Ну, пошли давай, пошли. Давай, давай. Сейчас я посмотрю, какой ты. Ну чё, а? Щеку-то подставлять надо, а? А? Чё? А ведь пошел отсюда! Ройсь отсюда! Михаил, зачем ты это сделал? Ведь он говорил тебе о добре, о любви к ближнему. Зачем ты так жесток с людьми? Слушай, совесть, привет мне, а? Не по себе. У тебя и так меня мало осталось. Ты теряешь свою совесть. Алло. О, слушай, да. Это генеральный директор. Рад Иванович, я лично хочу вам сказать, что вы уволены. Почему? Как уволен? О чем вы говорите? Да потому что вы все время пьете, конфликтуете со всеми и портите наш бизнес. До свидания. Что такое? Жена! Жена! Воды мне дай быстро! Я сказал, воды мне принеси! Чё ты где ходишь? Ты куда собралась? Все, Михаил, я так больше не могу. Делай что-нибудь с собой. Меняйся. Я ухожу от тебя. Куда пошла? Стой, я сказал! В тот момент Михаил не понимал, что происходит, как все так получилось. Да пусть валит, что ты переживаешь? И что ты бабушке не дойдешь, что ли? Ну и пусть. Что будешь делать? Знаю. Я думал дальше пить. Что мне еще делать? И дальше будешь разрушать свою жизнь. Мне все равно. Меня с работы уволили. Жена ушла. Я тебе вот что скажу. Не поздно все поменять. Еще я тебе скажу одну вещь. Слушай стук. Михаил задумался о том, что же делать дальше, как дальше жить. И он начал искать ответы. Так он читал и перечитывал несколько дней, а потом уснул.
Блаженны нищие духом, ибо их есть Царствие Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Мы сильные, должны сносить немощи бессильных, и не себе угождать. Каждый из нас должен угождать ближнему во благо к назиданию. Ну чё? Давай выпьем 150 грамм. Не, я больше не пью. Это плохо? Это зло. Даже чуть-чуть неохота. Чего? Ах, ты не хочешь. Что это было? Что это было? Видишь ли, этот парень в черной футболке, это твоя личная плохая сторона. Это твой собственный грех. И он пытается тебя образумить. Он будет приходить к тебе иногда. Но ты должен принять решение и прогнать его навсегда. Что теперь будет в моей жизни? Прислушайся. Слышишь? Это стук. Ты можешь реально открыть эту дверь. Это стук. Иди открой. Я открываю. Что это? Что это? Господь! Прости, Господи. Господь, прости меня за мои грехи. Прости, Господь. Прости, Господи. Тем вечером, когда он решился найти ответ и взял в руки Евангелие, Михаил понял, о каком стуке говорила ему совесть. И он стал писать письма всем, кого обидел. Что ты там пишешь всякую ерунду? Тебя ведь засмеют, имей свою гордость, девушка. Грех не должен над вами господствовать, ибо вы не под законом, но под благодатью. Освободившись же от греха, вы стали рабами праведности. Зная то, что ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было дело греховное, дабы нам не быть уже рабами греха. Жизнь Михаила стала меняться в лучшую сторону. К Михаилу вернулась жена. Бог начал открывать ему пути и возможности, которые Михаил не видел, потому что грех его жизни мешал ему это делать. Теперь каждый день он возводит руки к небу и просит Бога прощения и милости. Секретарь Михаила Елена показала письмо генеральному начальнику, и Михаила восстановили на работе. Привет, Михаил Иванович, как дела? Елена Александровна, я вам повысил зарплату в 4. Вот
ваша премия. Я вам очень благодарна, Михаил Иванович. Еще у Михаила появилось много друзей, которых он очень любит. Михаил понял, что он шел в погибель, но Иисус Христос стучался в его сердце. И по обличению совести Михаил, убрав свою гордыню, открыл двери своего сердца Господу, и началась другая жизнь, потому что Михаил выбрал, что теперь в главной роли в его жизни будет Бог.